Всем привет! Сегодня проехали на такое вот местечко по подболотцам. Там оно уже болотце. Там с другой стороны уже людские хаты. По такие вот травочки сегодня Еще снега Будем ходить. уже Петруха ходит, первую ямку выкопал. Я пока что бы ты вже он уже сложился, что-то там рыет. Ну что там, сигнал монетный или нет? такие вот местечко ну что сейчас и я буду своего прибора доставать и а включать да будем приступать до нашего сегодняшнего клуба то будет попадать я по буду показывать а мы с такой вот ямочки начал копать тут а оно было тут дало такую вот чудненькую находочку Походу, перстенечек. Такие вот с рисунком перстенёчек. Такая вот находочка. <связь> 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 Такие вот Ну Хорошо, шукаем дальше. А мне из такой вот ямочки дало такую вот монеточку. Сейчас будем дивиться, что воно за монеточка. Походу царевочек. Выдали. Три копеечки 24-го года. Молодец, Такая вот монетка. А лупить же медный. А лупить мед, так значит, за Японский совет. Что? Пускай дальше. А ну, Петруха, пока это я не выключу, покажу, что ты уже понаходил. Я пока не малый. А ты малым подавал. Мне выпала еще одна монеточка. Сейчас будем дивиться, что у нас за монетка. Две копеечки. 1953 год. Такая вот находочка. А мне выпала еще одна находочка. Сейчас будем дивиться, что они такие. Такая вот штучечка. Походу из люльки. С царской. Или закрывочка. Да, закрывочка с люльки с царской. Люлька сама деревянная была, это закрывочка. Такая вот находочка. Шо? Шукаем дальше. А мене выдали еще одну находочку, Прямо с самого верха почти лежала. Такая вот штучка. Я уже таких, наверное, штук 3-4 выкопал. Кто знает, что оно так и подсказывает. какая штучка такая. Накладочка, что-то. Такая вот чудесная. Такая вот штучка. Что? что? Кто знает, подсказывает. Шукаем дальше. Мне дала еще одну находочку. Так выкинул, вот так она и лягла. Такой вот ямочке. Сейчас будем делать, что у за монетки. Две копейки. Чи не две. Сейчас попросим, что за монетка. 15 копеечек. 1939 -го года. Такая вот находочка. Что, шукаем дальше. Мне выпала еще одна находочка с такой вот ямочки. Так вот лягла. Сейчас будем дивиться, что они такие. Это накладочка куда-то, наверное, была колось. Все цеплялось что-то непонятное такие. На да, что-то куда-то цеплялось, как то накладочка была. Такая вот находочка. Что, шукаем дальше. А мне, походу, монетка боком лежала, на эту яму выгреб. Еле ей нашел. Да вообще, одну монетку. Сейчас будем дивиться, что она за монетка. Да, да, да. ты ты, что ты текаешь? Походу советик. Поздний, наверное. Так вот, находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне выдал еще одну находочку. Сейчас, давайте посмотрим походу половец советский такие вот что-то с ушком вот находочка Шо? шукаем дальше а мне дал еще одну находочку сейчас будем дивиться что они такие походу половец с дырочком и частяточком. А, это цей, немецкий половец, похоже. Да. Такого вот немецкого половца выдал. Что шукаем дальше? Низ такой вот ямочки. Да вот такой вот находочку. Сейчас будем дивиться что он Ага. Денежка. 1850 -того года. Сейчас охран бодренький. С одной стороны. С другой думаю тоже бодренький будет. Сейчас я прокрыл получше, а покажу, что мне такую вот монеточку выдала. Денежка. 1859 года на 50-го. Емочка. Такая вот находочка. Александр II. Такая вот монеточка. Чуть-чуть длинненько. Ну что, шукаем дальше. А у в такие вот ямочки. Давай вот такой вот находочку. Сейчас потом дождите, что у нас за монетка. Три копеечки, походу. Да. Три копеечки, 56 год такая вот находочка. Хорошо. шукаем дальше. А мне выдал еще одну находочку. Сейчас потом дивиться, что он за монетка. Три копеечки 38-го года. Такая вот монеточка. Ну Шукаем дальше. Я включился, значит, у меня еще есть находочки. Так, такая вот монеточка. Сейчас будем делается, что у нас за монет. Сейчас и получше, покажу, что у нас за монетка. Это даже не монетка. Заготовка какая-то на монетку. Походу. Бо вряд ли, чтобы она исчез, она была, толщина эта. Заготовочка на монету, Такая вот штучка. Что, шукаем дальше. Яму копал, уже копать задолбался. Оно, яму вырыл. Сколько земли, и все глубина, как в яму. Не маленькая, сантиметров. 60 где-то а было то цветным сигналом, то железным. Я думал, укладыш. Так как наклад был. Только попался туда, а воно вот тут все лежит. Такая вот штучка. Барабанщик от пистолетика. От военного. Такая вот штука. Шукаем дальше. А мне дал еще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что вот на такие. Походу перстенчек. Царский. Такие вот перстеняющих. Конечно жалко, что камушка немає по соревной. стекляшки должно быть. По идее. И вот чудо перстень ещ по выдаву. Ну что, шукаем дальше. А у меня есть еще одна находочка. Все такая ямочка. Такий кусок цього землі викинув, ще викинув, А воно, воно до лопати пристало. Хорошо, що хоч нічого ну лопатою не неде. Така от монеточка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетой. То ли 3 копійки серебром, то ли Катюхин на 5 копійок. Ще я попытаюсь протерти, получить показати за монетку. Походу 5 копеек Екатеринки чи Елизаветки, а все вензельки видно. Сильно терти не хочу, бо затрую, но лучше хай в растворе дома полежать. Все вензелек видно, что Екатеринка чи Елизаветка. Такие вот. Ну все орел проглядывается с той стороны. Сильно терти не хочу, все корона все орел с одной стороны, с другой стороны. Крылья. Такая вот находочка. Пяток Екатериновский. О, сейчас классно орла стало видно все. На голова, все другая. Все крыло, все крыло. Сильно терти не хочешь, чтобы не стерти ее наглухо. Еще и ли Е-М-ка, То ли ЕМК, то ли е а, ага, все, уже все и видно почти. Стало только что в зелени. Орла. Такая вот монетосочка. Что, шукаем дальше. Був сигнальчик верховой, даже видно, что оно сверху оно лежало, что половина в этом половину половина сухая. Такую вот штучку выдала сейчас на свет, чтобы и получше видно с камушком такая вот чудо сейка то ли сережка раньше была то ли кусочек от перстенька такая вот находочка вниз Шу. шукаем дальше а мне с такой вот ямочки выдала такую вот монеточку сейчас будем дивиться что у меня за монеточку 20 копеечек. 37 год. Такая вот монеточка. Рамочника такого 20 копеечного вида. Шо, шукаем дальше. А мне есть такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем любиться, что он за монеточка. 10 копеечек. 20 козелка. Непонятно. Еще я их про тройку лучше покажу, что монетка. Вот монеточку выпала. 10 копеечек 1923 года. Такая вот серебряшечка. Ну что, шукаем дальше. вниз такой вот ямочки. Тут копала, тут